Вышли на взлетную. Вон, с горочки поехали. Да, это мы на взлетную ходили. Я уже понял. Уже мы назад ехали. Да. Там есть ситуация. А дочка, посмотри, как красиво. Смотри, как красиво. А ну-ка. Смотри, вот а внизу река, вот как цветет, змейкой. Мама, знаешь что? Что, Соня? Я почти, это мы полетели самолет, который показывали телевизоре на игре, а мы такой делали, показывали.
Вот, опускайся. Ага, куда-то мы опускаемся. Ощущение как на карусели на какой-то. Правда? Первый раз летит, конечно, было страшновато, но ощущение нормальное. Супер. А я чувствую, как я ногой не выру. Я туда трамплин, а потом начну смотреть. Класс. Смотри, как я